В четверг 4 числа в 4 часа лигурийский регулировщик регулировал в Лигурии, но 33 корабля лавировали, да так и не вылавировали. А потом протоколом запротоколировал, как интервьюером, и лигурийский регулировщик речисто да нечисто рапортовал, да не дорапортовывал, да так зарапортовался про размокропогодившуюся погоду, что дабы инцидент не стал претендентом на судебный прецедент, лигурийский регулировщик акклиматизировался в неконституционном Константинополе, где хохлаты и хохотушки хохотом хохотали, кричали турки, которые начерно обкурен трубкой. Не кури, турка, трубку. Купил чики-пупик, лучше пики-пу купи, а то придет бомбардир из Бранденбурга. Бомбами забомбардируют за то, что некто чернорылый, у него полдвора рылами, изрыл, вырыл и подрыл. Но на самом деле турка не был в деле, да и Клара крали в то время кралась Кларю. Пока Карл у Клары карал и крал за то, что Клара у Карла украла кларнет. А потом на дворе Дёготниковой вдовы Варвары два этих вора дрова воровали. Но грех не смех не уложить в орех, а Кларе с Карлом во мраке все